стой, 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 стой. А то у меня нагрузка что-то пошла на хребет, а не на ноги. Опа. Тайрун Industry Technology. Меня твердость ударил. Ну да, где-то средняя 35 у него. 7 соток? Видно все? Да, ну это дохера, блядь. Да. То есть, блядь, его сразу нужно сейчас править уже. Из коробки. Ну, обычно мы ставим 5, это на свой страх и риск. Ну, 7 это уже перебор. Неужели в Китае нету, блядь, кто нормально делает эти... Что-то китайцы опять наебали. Реально. Да они заебали уже, эти китайцы.